Вы смотрите «Вести Тимана-Сосногорск». В студии Влада Гришаева. Здравствуйте. Правительство Коми объявило открытый конкурс на разработку проекта логотипа празднования столетия региона. Об этом через несколько секунд, а пока некоторые темы выпуска. Вековой юбилей. Республика Коми продолжает планомерную подготовку к празднованию столетия региона. Вторая перезагрузка. Сосногорский рок-фестиваль возвращается в стены городского дома культуры «Горизонт». Фигурное катание, футбол на снегу и турнир по баскетболу. Минувшие выходные в Сосногорске прошли по-спортивному. Сегодня в республике стартовал прием работ на конкурс разработки логотипа к столетию образования Коми. Как сообщает пресс-служба главы региона, в нем могут принять участие все желающие. География конкурса не ограничена. Работы принимаются до 31 марта, после чего будет проведено онлайн-голосование. Логотип «Победитель» предполагается размещать на баннерах, плакатах, открытках, а также использовать при оформлении праздничных мероприятий, посвященных празднованию столетия образования Республики Коми. И в продолжение темы. Республика Коми планомерно готовится к празднованию векового юбилея региона. Значимую дату мы будем отмечать в 2021 году. А вот уже в ближайшие 2 года, по словам главы региона, необходимо наращивать темп работы. Об этом он заявил на заседании Организационного комитета, который прошел на минувшей неделе. Наша работа началась с 2017 года. Мы 2 года с вами, коллеги, уже трудимся и достаточно продуктивно. Могу сказать, что у нас впереди еще 2 года подготовки, но, как вы знаете, время бежит очень быстро, и здесь нет времени на раскачку. На сегодняшний день уже утвержден федеральный план, а в подготовительный процесс вовлечены не только государственные структуры, но и общественность и бизнес. Одной из важных задач является подготовка основных программных площадок празднования. С этого года мы начинаем активную информационную поддержку наших мероприятий. Прошу тоже общественников, людей науки, культуры, тех, кто хорошо знает нашу историю, культурный срез, особенность, язык, конечно, в этом принимать активное участие. К слову, федеральный план основных мероприятий насчитывает почти 30 направлений. Выделенные средства предусмотрены на просветительские и издательские проекты, ремонтно-реставрационные работы на объектах культурного наследия и культурно-массовые мероприятия. Говоря об отрасли культуры, то за последние 2 года в Коми модернизировано 72 учреждения. Дополнительно мы поддерживаем, безусловно, республику в рамках реализации национального проекта культуры. Здесь я, Сергей Анатольевич, хочу поблагодарить вашу команду за активную позицию. Заявок от республики достаточно много. Сегодня у нас только 25% средств федерального бюджета распределены. Это субсидии субъектам. Все остальные средства у нас распределяются на конкурсной основе. Конкурсные процедуры мы сегодня завершили. Идет рассмотрение и экспертная обработка тех заявок, которые поступили. Но я думаю, что в этих конкурсных процедурах Коми тоже будет в лидерах. А как сообщается на официальном портале Республики Коми, 136 миллионов рублей выделено республике на строительство центров культурного развития. Оно начнется с 2021 года. Сейчас разрабатывается типовая документация. Также регион получит 45 миллионов рублей на приобретение 9 автоклубов, 23 на строительство сельских домов культуры в 2019 году и 70 миллионов на приобретение музыкальных инструментов. Чуть меньше месяца осталось до окончания приема заявок от музыкантов на участие в республиканском рок-фестивале, который уже в 26-й раз пройдет в Сосногорске. После четвертьвекового юбилея, который фестиваль отметил в прошлом году, организаторы главного музыкального события года решили провести его перезагрузку. В этом году фестиваль пройдет в стенах Дома культуры «Горизонт». Павел Дурников подробнее. Именно в стенах «Горизонта» в далеком 91 году прошлого века и появился на свет тот самый фестиваль, который через несколько лет превратит Сосногорск в столицу зарянского рока. Именно этот фестиваль для многих музыкантов нашей республики стал первой площадкой, где можно было оценить свои силы и показать зрителю свой талант.
сидеть, мы ночеваем песни петь. Вот так мы круто отдыхаем. Это был один из последних фестивалей, который прошел под крышей «Горизонта». А уже с 2008 года организаторы вынесли его на свежий воздух. Ведь в большинстве случаев Open Air собирает гораздо больше зрителей. Ну, мечта, наверное, каждого рок-музыканта — собрать стадион. В результате получилось, что организаторы пошли музыкантам навстречу, но стадионы так и не собирались. Не один год проходили наши фестивали при отсутствии фактически публики. То есть наши местные музыканты не находили своего зрителя, своего слушателя. Толпа собиралась только на выступления хедлайнера. Естественно, музыкантам это больно, обидно. Хочется все-таки приобщать людей именно к творчеству наших музыкантов, потому что кто желает послушать любимого исполнителя, может вполне купить билеты на его концерт. По словам организаторов, концерт на открытой площадке – это очень хорошо. Но данный фестиваль – это прежде всего конкурс, где открываются новые имена, а участники повышают свое мастерство. Дело в том, что рок-фестиваль зарождался как единый организм в замкнутом пространстве. Последующий выход на большую сцену показал все-таки, что это опыт печален, потому что разваливается музыкальная тусовка. Нет творческих лабораторий, какие могли бы проходить в закрытом помещении в стенах ГДК. Нет общения музыкантов, нет обмена опытом. Той самой главной культурной составляющей, которая закладывалась в фестиваль, нет на открытой площадке. В этом году Сосногорский рок-фестиваль вернется на сцену ДК 3 и 4 мая, а вот заявку нужно успеть подать до 15 апреля. Положение размещено в официальной группе фестиваля ВКонтакте. Адрес на вашем экране. Добавлю, главный приз этого года – запись макси-сингла в профессиональной студии. Кроме этого, жюри учредило призы за победу в различных номинациях. Павел Дурников, Вести Тимана, Сосногорск. Разобраться в перенастройке телевизоров, чтобы смотреть сигнал в цифре, жителям Коми помогут волонтеры. На базе администрации городов и районов началось обучение будущих инструкторов. Помощь для тех, кто самостоятельно не может справиться с подключением оборудования, будет бесплатной. Напомним, переход на цифру в России стартовал с 1 января. В Коми отключение аналогового вещания планируется 3 июня. За неделю до этого на экранах телевизоров, принимающих сигнал в устаревшем стандарте, появится предупреждение об отключении вещания. Совсем недавно у нас в управлении ЖКХ прошло обучение волонтеров на то, чтобы они смогли подключить и настроить приставку для приема цифрового телевидения. Они будут подключать как аналоговые телевизоры, так и цифровые телевизоры, но с более устаревшей, так скажем, маркой модели. Обучение у нас прошли студенты Сосногорского технологического техникума. Их было количество 10 человек. В случае необходимости, работающая молодежь также будет проходить обучение на подключение аналогового телевизора к цифровому кабелю. Направить заявку с просьбой о помощи можно будет через республиканскую горячую линию. Номер телефона сейчас на ваших экранах. А также через управление ЖКХ администрации Сосногорского района. Теперь о спорте. В Сосногорске продолжается турнир по мини-футболу на снегу. Он проводится по инициативе любителей этого вида спорта. Первые игры прошли еще в начале марта. Возраст участников 16 лет и старше. На сегодняшний день в соревнованиях принимают участие 6 команд. Они представляют трудовые коллективы. С 15 по 17 марта в Сосногорске состоялось открытое первенство муниципального района по фигурному катанию на коньках. Оно прошло на ледовой арене Звездного. Юные спортсмены и спортсменки за 3 дня старались показать на льду свое мастерство. Подробнее в нашем материале. Фигурное катание – это красиво. Здесь развивается и координация, и равновесие, и чувство ориентации в пространстве. Кроме того, в нем есть и спорт, и музыка, и танцы. На этот раз спортсмены приурочили первенство к годовщине присоединения Крыма к России.
На льду участники от 5 до 14 лет из Ухты и Сосногорска. И все стремятся показать себя на высшем уровне. У нас проходили соревнования месяц назад. По сравнению с месяцем прошедшим, все-таки даже за этот месяц видны результаты. Детки подросли в техническом плане, нас это радует. Для этого, в принципе, мы проводим соревнования, чтобы они могли побороться и увидеть свои результаты. И мы, тренеры, тоже, чтобы видели их результат. Среди участников дети от разряда «юный фигурист» и до кандидатов в мастера спорта. Еженедельные усиленные тренировки, сила воли и тяга к спорту – это основные принципы не только фигуристов, но и любого спортсмена. Ведь без таких качеств не будет и результата. На трибунах самые главные зрители – родители спортсменов. Они, как никто другой, искренне переживают и волнуются за каждый аксель, бильман или тулуп. Клавдия Костенюк приехала поддержать дочь Викторию. Это далеко не первое ее показательное выступление. Девушка занимается фигурным катанием уже достаточно и в этот раз в своей возрастной категории увезла домой серебро. Я дочку достаточно поздно отдала, в 6 лет. Сейчас обычно с 4-5 берут. Фигурное катание мы пришли, чтобы не болеть, здоровье поправить. Затянуло. Добавлю, что эти соревнования посетил Дмитрий Алиев. Любой фигурист в этот день мог пообщаться с именитым спортсменом. По окончании соревнований состоялось награждение. В своих возрастных категориях спортсменов удостоили кубками, медалями и благодарственными письмами. Елена Двожик, Влада Гришаева, Евгений Юрин, Вести Тимана, Сосногорск. А вот любители баскетбола в минувшее воскресенье открыли новый сезон классической лиги глухаря. Встречи в рамках турнира прошли в физкультурно-оздоровительном комплексе. В стартовый день на паркет вышло 8 команд. Все подробности в нашем материале. Известный в нашем районе, да и за его пределами турнир в этом сезоне собрал 14 любительских команд. Они представляют Ухтинский и Сосногорский районы. Большинство из этих ребят уже играли в прошлые годы. Уровень, по словам организаторов, с каждым годом становится выше, а это значит, что встречи будут еще интересней. Подготовка разная. Кто-то хорошо играет на высоком уровне, кто-то еще учится только. По словам Игоря Мишарина, среди участников ряда команд есть достаточно сильные игроки, которые принимают участие в чемпионатах, пускай и студенческого, но все же российского уровня. В целом, победу на тех или иных турнирах определяет сыгранность команды. Ведь если игроки, так сказать, не чувствуют друг друга, то на площадке это будет 5 самостоятельных человек. Но, как говорят участники, толчок может дать даже рядовая победа, например, в рамках турнира. Готовились мы по разным командам. Где-то просто, получается, некоторые люди живут в Ухте, некоторые в Сосногорске. Так, может, иногда виделись, сыгрывались чуть-чуть и все. А так сейчас, наверное, первая была легкая игра. Относительно, и мы как бы более-менее начинаем сплочаться, ловим, как говорят, химию команды. Первый игровой день комом не вышел. Встречи продолжатся в ближайшее время и растянутся до конца текущего года. Тогда и будет разыгран кубок регулярного сезона. Павел Дурников, Евгений Юрин, Вести Тимана, Сосногорск. В завершении выпуска о погоде. Предпоследняя неделя марта порадует теплом. Со среды среднесуточная температура приблизится к нулевой отметке и будет превышать норму на 10 градусов. Для этого периода погода аномально теплая. Ночью ожидается 0–5 градусов, днем в среднем +3. Вероятны осадки смешанного вида. Холодно еще будет на крайнем северо-востоке региона. Синоптики прогнозируют в ночные часы -6, днем не выше 0 градусов. А пока на этом все. Новая информация уже в следующих выпусках нашей программы. Ну а я с вами прощаюсь. Всего доброго и до свидания. Создать успешный бизнес – это опыт, который стоит дорого. Но делиться этим опытом бесценно. Вступай в команду Республики Коми.